Вот, Ирина Владимировна, видите, что у нас тут творится? Что же он так храпит? Рядовой Барабанов последнего призыва. Что мы с ним только не делали, и свистели, и бумажки в нос засовывали, подушкой били, сапогами кидали. Ничего не помогает, храпит. В итоге весь личный состав не высыпается. Ладно, хорошо, у меня есть один способ действовать. У меня отец так храпит. Значит, ты, да и вы, ребят, тоже. Вставайте вокруг кровати, начинайте качать и петь колыбельную. А что петь-то? Давай, наш. Солдатушки, браво, ребятушки, где же ваши жены? А наши жены, пушки заряжены, вот где наши жены? Господи, да кто же так храпит-то? Невозможно. Сделайте что-нибудь.